Друзья, всем привет! Доброго времени суток! Хотел поделиться советом, как почистить быстро камин, чтобы это не напрягало, потому что многие думают, вот камин надо почистить, долго занимает времени. Ничего подобного, можно почистить быстро. Камином я пользуюсь 2 года. На данный момент я не чистил стекло уже раза 4 или 5 раз. Я вообще к нему не прикасался, потому что оно было довольно чистым. Сейчас оно уже все в нагаре, поэтому пришел день, когда его надо чистить. Поэтому поехали. Я буду использовать пылесос Dyson, но это в конце, когда останется мелкая пыль совсем. Совок, щетку, так, пакетик, куда будем складывать мусор, пена. Кстати, очень хорошая пена для очистки камина. Пользуюсь 2 года, до сих пор осталось где-то половина баллончика. То есть очень надолго хватает. Пена и нужны бумажные салфетки, без них никак. Поэтому будем использовать их. Будем использовать перчатки, потому что камин грязный. Вот, чтобы не заляпаться. Ну что, понеслась. Поставим секундомер. И посмотрим, сколько займет нас это времени. Для начала, чтобы почистить камин, нужно... Здесь сверху есть язычки. Потом покажу на фотографии. Язычки нужно выставить в таком положении, чтобы не срабатывал противовес. Потому что если я сейчас ставлю их обратно, тут стоит противовес для того, чтобы легко было стекло поднимать. То есть я одним мизинцем, то есть ребенок может открыть и закрыть. Очень легко, так как там присутствует противовес. Чтобы открыть стекло, нужно противовес зажать. Вот с 2 сторон и с этой стороны. Вот. Когда мы зажали противовес, получается, что здесь есть тоже одна задвижка. Мы ее поднимаем вверх, выходит из паза и легко и аккуратно можем открыть стекло. И получается, само стекло, конструкция не поднимается вверх. Сейчас сфотографирую, покажу, как он выглядит, потому что выглядит он, конечно, прямо черный-черный изнутри. Вот так выглядит камин, то есть конкретно черный, много пепла. Но скоро у нас будет он сиять. Вот, друзья, я открыл камин. И сейчас буду большой мусор убирать совочком. Желательно, конечно, делать все это очень аккуратно, чтобы не испачкать все вокруг. Самая большая проблема, что если дрова сырые, очень часто происходит вот такой нагар. Или рано закрывается заслонка поддува воздуха. Вот тогда нагара становится довольно много. То есть приходится чистить чаще. Кстати, расскажу. Столкнулся один раз с проблемой. Было слишком быстро горели дрова. Прямо сколько бы ни наложил, проходит полчаса и все сгорает. Проблема была вот в этой задвижке,
что когда я закрывал уже чистый камин, закрывал стекло, то получается я не до конца зажимал, не входили в пазы ровно здесь. И был сильный подув воздуха. То есть если я даже контролирую подув отсюда, то воздух проходит здесь и дрова сгорают очень быстро. То есть неважно, контролируешь ты или не контролируешь, достаточно воздуха поступает вовнутрь, поэтому дрова сгорали очень быстро. Так что, когда будете чистить, обязательно нужно закрыть задвижку, это очень плотно, и посмотреть, чтобы зашли в пазы. Вот, большой крупный мусор я убрал. Ну, теперь мы воспользуемся пылесосом. Можно вообще использовать старый пылесос. Очень быстро, легко. Практически до идеального состояния. Можно убрать камин. Так, у нас имеется здесь решетка. Опа. Надо быть очень аккуратным, чтобы не ударить по мрамору. Вот, так что внутри у нас там сборник пепла. Для него, хватит места. Даже положим. Опа. Вот. Такой сборник для пепла еще стоит внутри. То есть его тоже нужно обязательно очистить. Ну, да, раза 4, наверное, я его не чистил. Пепла довольно много собралось. Все берем внутрь. Вот здесь до идеальности ничего не надо чистить. Вставляем обратно. Закрываем наш пакет. Вставляем решетку обратно. Все. Самую основную часть мы сделали. Теперь чистка стекла. Самая, наверное, нелюбимая. Того у нас прошло 6 минут с момента, как мы начали чистить камин. Ну что, друзья, осталась чистка стекла. Самое важное, чтобы не просто он давал тепло, а еще и само видение огня. Так что наносим, до того, как мы наносим пену, я очищаю слой гари просто бумажкой. О, какая чернота. И практически 40%, самый главный такой гари, мы сняли. И теперь берем баллончик, глаз клинер.
наносим на стекло. И ждем 5 минут, чтобы пена разъела остатки сажи. Того у нас 10 минут прошло. И начинаем убирать пену. Грязь вот такого образца будет у нас. Пена разъедает сажу. И все, и бумажкой, салфеточкой, салфетулечкой все это убираем. Даже могу сказать, что пену я нанес довольно много, хотя поначалу, когда пшикаешь, кажется, что мало. Пены очень много, очень сильно пилится. Как вы видите, становится прямо намного чище. Но не должно быть прямо 100% прозрачно. Проходит у нас 13 минут, и практически все мы сделали. Последняя минутка. И что у нас происходит со стеклом? То, что получилось у меня за 15 минут, используя вот эту пену. Каменчик тут нарисован, отсвечивает. То, что вот это вот остался нагар, он уйдет практически сразу, когда растопим дрова. Ну вот, друзья, я закончил, 15 минут прошло, стекло помыто, пепел весь и уголь весь вытащен. Получается, что заняло это совсем мало времени, несложно. Нужна только бумажные салфетки, нужна пена. Желательно, чтобы был пылесос. Если нет, это не проблема, тоже можно не так идеально убирать его. Сейчас мы будем складывать дрова, и я покажу, как правильно сложить дрова, чтобы они не горели быстро. Друзья, хотел бы посоветовать всем тем, у кого есть камин, но до сих пор не купил огнетушитель, хотя бы небольшой, можно чуть больше, меньше, маловероятно, огнетушитель для тушения А, Б, С пожара. То есть это дрова, жидкость и газ. То есть все это можно потушить, иметь где-то под боку. Я кладу его в ящик, здесь он у меня всегда под боком. Не дай бог что-то, вы всегда можете спасти свой дом. Это самое главное. Друзья, теперь у нас осталось только несколько дел последних. Закрываем стекло и смотрим, чтобы оно было закрыто аккуратно. Как я и говорил, надо приподнять. Открыта защелка. И вставляем механизм. Вот. Все, зажалось. Теперь он плотно стоит. Но камин мы не сможем открыть. Нам нужно обязательно вернуть задвижки с обеих сторон. Теперь у нас чистый камин. Поднимается весь механизм. Противовесы работают. Задвижка закрыта. Все очень плотно. Стекло, как вы видите, чистое. Процентов на 95 идеально. Вот. И теперь будем складывать дрова и наслаждаться камином.
Вот я уже накидал парочку дров, использую я березу. Не накладываю много дров. И я использую такие спички. На этом все. С вами был Валентин. Хотел показать вам, как легко и просто можно было почистить камин, убрать его, убрать стекло, почистить. До скорых встреч!